Здравствуйте! Смотрите в сегодняшнем выпуске. В северном регионе Туркменистана введены в строй 8 новых жилых домов. В Туркменистане заработало новое приложение для оплаты штрафов ПДД. В Ашхабаде стартовала международная научная конференция ТЭСК-2024 и другие новости. В Дашогузском вилаяте состоялась торжественная церемония ввода в строй новой высоковольтной линии электропередачи «Балкан-Дашогуз» и 2 электроподстанций напряжением 500 киловатт каждая. В торжествах принял участие президент Туркменистана Сердар Бердымухамедов. В Дашогузе состоялась торжественная церемония по вводу в эксплуатацию 8 новых 4-этажных жилых домов. Счастливым новоселам были вручены ключи от квартир улучшенной планировки, в которых предусмотрены все современные удобства для жильцов. 4 новых 4-этажных дома, рассчитанных в общей сложности на 80 квартир, построены на пересечении проспекта Туркменбаши и улицы Алпарслана. По заказу Хакимлика города Дашогуз их возвели специалисты хозяйственного общества «Деркар». В просторных квартирах имеются лоджии, предусмотрены соответствующие подсобные помещения. Цокольные этажи одного из домов отведены под магазины, что создает дополнительные удобства для жильцов. В Туркменистане запущено новое мобильное приложение для оплаты штрафов за нарушение правил дорожного движения под названием «Галкан». Приложение разработано Министерством внутренних дел. В Ашхабаде начала свою работу международная научная конференция «Энергетические перспективы, новые технологии и экологические аспекты разработки углеводородных ресурсов». Цель международного форума – привлечь внимание общественности к вопросам, связанным с решением вопросов экологии и устойчивого развития. Основное внимание участников форума будет уделено снижению выбросов в окружающую среду при разработке углеводородов и энергетическом переходе. На участие в конференции зарегистрировались более 250 ученых, исследователей и экспертов из 31 страны мира. 5 июня герой Туркменистана и России космонавт Олег Кононенко поставил новый рекорд в истории пилотируемой космонавтики по общему времени пребывания в орбитальных полетах – 1000 суток в космосе. В настоящее время Кононенко находится на Международной космической станции. Это его 5-й полет в космос. В дар Центру охраны здоровья матери и ребенка Дашогузского вилаята переданы 2 гемодиализных аппарата Dialog Plus немецкой компании B. Braun, приобретенных на средства благотворительного фонда по оказанию помощи нуждающимся в опеке детям имени Гурбангулы Бердымухамедова. Вышло в свет 4-е издание Красной книги Туркменистана. По этому случаю президент страны Сердар Бердымухамедов поздравил работников природоохранной сферы, создателей книги и всех соотечественников. Основными целями государственной экологической политики являются обеспечение благоприятной окружающей среды для проживания туркменистанцев, рациональное использование природных ресурсов, обогащение растительного и животного мира, бережное сохранение прекрасной природы для будущих поколений, отмечается в послании. Южную Африку впервые за 40 лет накрыл мощный снегопад. В снежный покров укутался портовый город Кейптаун. Для одних это стало зимней сказкой, а для других – настоящим хаосом. Перед похолоданием на большей части побережья бушевал шторм, в результате которого пропали без вести несколько человек. Синоптики объявили оранжевый уровень погодной опасности. Главный тренер сборной Туркменистана Мерген Оразов и капитан команды Арслан Мурат Аманов поделились ожиданиями от предстоящего матча против Узбекистана. На предматчевой пресс-конференции Оразов отметил теплый прием со стороны Узбекской футбольной ассоциации и заявил о тщательной подготовке своих подопечных. В прошлых играх мы показали, что можем навязать борьбу Узбекистану. У соперника сильный состав, но мы постараемся организованно сыграть в обороне и искать моменты в атаке, сказал тренер. Матч между Узбекистаном и Туркменистаном состоится сегодня в 19:30 в Ташкенте. Хозяева выйдут на поле в белой форме, а гости в зеленой. На сегодня это все. Желаю вам хорошего завершения дня. Увидимся завтра. И не забывайте, что Туркменпортал – ваш самый надежный источник новостей.